часі програма Наголос у Святошинському районі столиці. Розгорівся скандал навколо військово-патріотичного центру Десантник. За словами педколективу, клуб хоче перепрофілювати під воєнну підготовку новий очільник, колишній боєць. АТО. батьки проти до того ж, новим директором також не задоволені. Колектив має свого кандидата на цю посаду. Це Микита Власов. Сьогодні він гість нашої програми. Разом з ним ми поговоримо про роботу центру, його перспективи та як на конфлікт, що склався, реагує Київська мерія. Доброго вечора, Добрый кита день. власне. Перед тим як ми будемо розглядати конфлікт, я хотіла би поговорити про сам центр, чим він займається, які задачі перед собою ставлять, і власне скільки там учнів займається? Прошу. Смотрите, центр десантника, о котором мы говорим, был создан в 2003 году при слиянии двух больших позашкельных начальных закладов района Светошинского. Это был такой спортивный клуб «Десантник Спарта». Он в себя включал две территории на территории Светошинского района, два здания двухэтажных. И давно-давно, 41 год этому клубу, второй клуб – это клуб юных моряков «Шквал». Вот при, при, слитии этих двух заведений получился Центр военно-патриотического и спортивного воспитания молодежи «Десантник». Я еще начинал тренироваться в спортивном клубе «Десантник Спарта», еще когда не было центра, еще тогда это было отдельное структурное подразделение. Сейчас этот центр с 2003 года, он развивается, ему уже 12 лет, он разрастается. Основные направления работы этого учебного заведения ⁇ это военно-патриотическое воспитание, спортивное воспитание, интеллектуальное воспитание. И, и на всех трех территориях которыми теперь обладает уже этот центр, ведутся эти направления в, в каком-то издании больше спорта, в каком-то издании больше военно-патриотического воспитания в каком-то издании больше интеллектуального воспитания, но во всех трех зданиях представлены все эти три направления сто процентов все время так и было. На данный момент клуб включает в себя, точнее воспитывает около двух тысяч э, человек, это и дети, и молодежь. Общее число работников этого центра 112 человек, из них 76 это педагоги, остальные это персонал, технический, там, который помогает педагогам. Все За было того, хорошо. И все. какие были досягнения центру, так еще коротко? И, коротко не получится, потому что я вам скажу, что начиная от малышей, которые занимают призовые места в брейкдансе на чемпионатах города и Украины и заканчивая чемпионами мира по боевым единоборствам, таким как кикбоксинг, самбо, дзюдо, у нас есть полный спектр всех наград, которые могут быть э, за исключением олимпийских медалей, но пока что. В этом году наша воспитанница по тэквондо стала первой э, за всю историю независимой Украины человеком, который в этом виде спорта смог э, стать на пьедестал мирового чемпионата. Она стала второй на чемпионате мира в России, между прочим, выбив в одном э, из раундов россиянку, кстати. На секундочку, это самое высокое достижение. В этом виді спорту в Україні вообще в принципі. Утім, хоча десантник має чималі успіхи, проте зараз розгрівся навколо нього конфлікт. В чому його суть? Зокрема, поясніть, будь ласка, суть конфлікту заключається в тому, що чоловік. Людина... который назначен на сегодняшний день на должность директора этого громадного учебного заведения, согласно закону Украины, не имеет права там находиться, на этой должности. Есть закон Украины про позашкельную асфиту, в котором четко прописаны критерии, которые предъявляются к этой должности, которыми должен обладать кандидат. Это высшее педагогическое образование, опыт работы не менее трех лет в педагогике, и соответствующие пройденные курсы руководства. Водитель учебних заведень. Ну, і помимо всего прочего, нужно, конечно, бути і українцем. Тобто, він всего цього немає. Он українець, да, да. Да, этого не отнять. всего остального у человека нет. У него есть высшее образование, но совсем в другой отрасли, поэтому... А какие закромотели перед собой ставить? То вот есть новый учительник? и я знаю, насколько Батьки, в принципе, и коллективно задоволены. Смотрите, первая встреча нового директора с педагогическим коллективом и с родителями, она произошла вместе, были и педагоги, и родители, в одном помещении мы собрались. И тогда Александр Литвин говорил о том, что одно из зданий он собирается перепрофилировать. Сугубо под военную подготовку там будут там ходить строем стрель огневая подготовка там и так далее и так далее и так далее вот там сворачивать парашюты как бы возмутились все почему потому что с 1996 года э ну не выделяются средства ни на реконструкцию ни на ремонт ничего у нас образование финансируется по остаточному принципу это только педагогическая заработная плата и на коммунальные нужды самих помещений. Ну, в загале, занятия проходят бесплатно. Да, нас это, конечно, да? абсолютно бесплатно проходят занятия, и поэтому, естественно, все ремонты, все, которые делаются, все, что делается в этом центре, это делается либо за счет родительского комитета, либо привлеченных спонсоров тех людей, которым не безразлична детская судьба и которые когда-то в этом центре тренировались, когда-то там воспитывались, и вот они как бы помогают нам. Только за это поэтому возмутились все, потому что Якщо з залов э, позабирають групи, їх потрібно буде куди-то дівати. Ну, в общем, перепрофилирование на сьогоднішній день оно просто невозможно. Тобто кількість учнів може зменшитися, і саме груп та куртків, якщо ну, буде. Да, да. да. Власне, а чи ви мали якийсь конструктивний діалог з паном Литвином, ну, взагалі якусь розмову, якийсь консенсус у можливо, хотіли? Да, так, ми розговорювали з ним неоднократно. Ну я скажу чесно, я до сих пор. Кроме фразы, что я хочу воспитывать в военно военно-патриотическом направлении детишек, я больше ничего не услышал. То есть какую-то концепцию, либо хотя бы программу о том, что он хочет делать и как, я ее не видел, не знаю, он ее не озвучивал. Я же говорю, на первом собрании была озвучена такая информация, что вот я планирую перепрофилировать, я планирую там вот там сделать то-то и то-то. И как только возмутились родители, сейчас уже Александр Литвин говорит о том, что... Ничего мы делать не будем без согласования там с тренерами, с родителями. То есть, ну, понимая ситуацию, которая складывается, что уже так просто ничего не получится. Уже как бы. Ну, зокрема, була у пана Литвина, насколько я знаю, и с батьками там до виник человек... инцидент зі зброєю. Ну, смотрите, у Александра Литвина есть разрешение на ношение травматического оружия. Это законно, все у него это есть. Единственный момент, который возмутил всех, это то, что я так понимаю, что, скорее всего, Александр просто не учел тот факт, что он находится в детском учебном заведении и согласно законодательству Украины... Запрещено находиться с любым видом оружия на территории детского учебного заведения. И это, естественно, возмутило родителей, возмутило педагогов. И вот возник так конфликт. Ну, разрешение у него есть, оружие носит легально, просто его нельзя носить на территории нашего. А что учебного учебного. было про цеповедомление правоохранительные органы взагаля, какая Да, вызывали, была? вызывали полицию. Полиция проверила у него наличие документов, разрешающих, вывела его из помещения. Да, это было. То, -то это... есть понимал, что в принципе с детьми, из избранными... Ну, ну, я, я объясню в чем в чем проблема здесь человек никогда не был педагогом он никогда не работал в сфере образования он для него это ново он просто этого просто банально не знал вот и все ну, это все равно что мы взяли например и сантехника поставили на место зубного врача примерно так же. А кількість учнів не зменшилася після цього інциденту? Батьки не почали забирати? Поки що ні, тому що зараз йдуть ідуть літні канікули. і зараз, по більшому щоту, э, наш. тренировочный план, наш учебный план строится так же, как в школах. То есть сейчас у нас эта ниша, вот этих три месяца мы находимся в состоянии, когда мы занимаемся методической работой, педагоги, когда мы занимаемся какими-то мелкими ремонтными работами. То есть сейчас по большому счету наполняемость групп минимальная. У нас тренируются и занимаются только те детки, которые например готовятся на какие-то соревнования, либо на какие-то конкурсы. То есть это минимальная загруженность. Я так понимаю, что у нас будет еще разговор и будет еще и с родителями и с педагогами ближе к первому сентября, когда начнут все возвращаться, и ну уже ситуация, э, так сказать, вышла за пределы центра, она уже вышла. Что а вас это... не прозначил, пана Литвина, на посаду керивника центру Десан? Смотрите, процедура назначения происходит в три этапа. Первый этап это районное управление образования составляет соответствующий приказ по району о том, что на определенную должность назначается, на должность директора назначается определенную ну, человек этот приказ погодживается с главой района Святошинского, и потом идет на согласование в департамент образования городской. Вот, в принципе, три человека, которые имели э, отношение к этому назначению и которые, ну, по сути, несут ответственность за то, что, за правомерность этого. То есть соответствует человек, не соответствует. Это должно было определить районное управление образования. Там есть и кадровики. Ну, аргумент это, что пан Литвин не имеет ни педагогической освяты, ни э, досвиду стыкувания с детьми. Какие контраргументы наводят у самых департамент то и науки. Пани, я знаю, что учительница ее пани Олена Федонян. Да, и мы имели с ней место разговора недавно. Это было во вторник на рабочей группе, созданной как раз-таки по проблеме назначения нашего нового директора в десантнике. Мы с ней встречались на рабочей группе в Киевской городской администрации. Единственный аргумент, он просто очень обширный, который приводила госпожа Федонян, это было «А вы патриот?» А вы знаете, что происходит на Востоке? А там война, а человек воевал, а вы там были, а вы воевали, а он кровь проливал, он вернулся живым, мы должны ему за это сказать спасибо. Я с этим согласен полностью, от и до, сначала и до конца. Но какое это имеет отношение к назначению этого человека на место директора такого большого учебного заведения? Почему тогда господина Литвина не назначили на место начальника департамента образования города? Я думаю, что э, госпожа Федонян тоже у нас патриотка. И раз она так переживает, она могла бы написать заявление на увольнение и освободить место, скажем, для Литвина Александра Владимировича. Это было бы, по-моему, очень патриотично, если уже так стоит вопрос. За она возверталась до киевской Марии, сама, до ученика, ей Я вам, я вам скажу так, відповідей. на сегодняшний день... Э родительский комитет и педагогический комитет обратился от всех, начиная от начальника управления образования Святошинского района и до президента Украины. Ко всем. К депутатам Верховной Рады, ко всевозможным комитетам, ко всевозможным комиссиям, к мэру, к людям в департаменте, ко всем. Обратились ко всем, ждут письма, ждут ответы. Вы же знаете, это процесс, в принципе, длительный, поэтому я знаю, что родительский комитет также намерен подавать в суд и оспаривать это назначение в суде. Если про о взагалі Илья Сагайдах сказал, что это голова Святошинського района, да, да. он сказал, что на ваш центр выделяется 5 миллионов гривень. Да, он прав, абсолютно. Только нужно э, прояснить людям сразу и сказать правду. Э, потому что товарищ Литвин тоже об этом говорил мне в, в нашей личной беседе, что вот 5 миллионов, куда они деваются? Я расскажу. Для того, чтобы понимать, куда деваются 5 миллионов гривен, нужно понимать несколько вещей. Первое. У центра десантик нет своего личного расчетного счета. Все деньги, которые на него выделяются, они выделяются на управление образования района. Мы этих денег не видим. Мы их не трогаем, не щупаем и не тратим. Эти деньги ежемесячная фонд заработной платы работников центра «Десантник» составляет приблизительно 280 тысяч гривен. Если вы умножите это на 12, еще добавите, что есть премии там, на день учителя, на Новый год, еще, то есть вот такие есть моменты, это получится где-то примерно 3 миллиона 700 тысяч гривен в год. И миллион триста тысяч остается на коммунальные услуги, которые платят район за три здания. Двухэтажных здания, свет, вода, содержание прибудинковой территории и так далее. Вот и все. Ничего сложного нет. Нужно просто понимать, что если бы э, субъектом господаревания и, опять же, этими деньгами распоряжался центр сам по себе, то тогда без вопросов можно было бы задавать вопросы. А если мы говорим о том, что на него выделяется 5 миллионов гривен, как говорит Илья Сагайдак, так задать этот вопрос районному управлению образования, потому что все деньги у них. Ну и взагалі говорят, что нужно работу центру проверять, за его словами, у вас в секциях берут гроші, в принципе, как он говорит, и також взрослые занимаются. В феврале месяца, феврале месяце у нас э, был инцидент, он до сих пор тянется, он до сих пор еще не решен до конца, когда в одном из залов, э, даже не так, в одну, не в одном из залов, когда по району были распространены флайера, в которых было написано, что работает Центр-десантник, тренажерный зал. И внизу была указана конкретно цифра, сколько стоит абонемент. Тогда еще был у нас директором Кичигин Владимир Николаевич. Это прошлый директор, который уволился по собственному желанию. Это возмутило всех, естественно. И район, и директор, и так далее. Потому что это было несанкционированное распространение. Никто на это не давал никакую санкцию. Так это же черный пиар. Да, это не то, чтобы черный пиар. Возможно, что кто-то из тренеров действительно хотел подзаработать. Я вам скажу больше. По этому факту в Святошинской прокуратуре в открыто криминальное проваджение. Есть его номер, есть соответствующие документы. Э, и ведется расследование по этому факту. У них есть все необходимые документы, все необходимые исходники. Ведется расследование. Когда расследование подойдет к концу, будет понятно, что это, как это, кто виноват. Естественно, виновные будут наказаны. Может, это причина стала измены керевника? Керевник уволился самостоятельно. Ну, призначение само Александра Литвина. Ну, я не вижу в этом никакой связи, потому что 4 месяца не было у нас никакого руководителя. А тут вдруг назначился Александр Литвин. Но на самом деле и педагоги, и родители видят его назначение немножко в другом. Но это они видят, это их мнение. Потому что у нас был инцидент, опять же, со Святошинской администрацией. Одно из зданий наших, центра десанти, которое находится по адресу Желудева 6Д на Южной Борщаговке, 嗯，努。Uh, no. Как думают родители и педагоги, его хотели забрать. Я объясню, почему так думают. Потому коротко, что... у нас да, тоже что быть. да, да, я объясню, почему так. Потому что э, на, свято... на официальном сайте Святошинской районной администрации прошла новость о том, что глава района вместе со своим замом по гуманитарным вопросам проверили, проинспектировали одно из зданий на Желуде 6D, и они рассматривают возможность открытия там художественной школы. Дальше там еще в... идет небольшой текст, и в конце такая маленькая ремарка: что районная власть приложит максимально усилий для того, чтобы открыть там школу эстетического направления. Там тренируется 580 детей. Это возмутило родителей педагогов. Была акция протеста по Цветошинской администрации, естественно. Пообещали всем, что останется здание как бы за центром десантинга, никто его не будет перепрофилировать. И через три дня назначили Александра Литвина. Власне, Микиту, дякую, що ви сьогодні були гостем нашої програми. Наш час завершився. Я надію, що десантник все ж таки буде працювати у тому ж напрямку, в якому працює виховати патріотичних дітей України. Спасибі вам. вам большое. да. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви дивилися програму Наголос на телеканалі Гама. Залишайтеся з нами і не перемикайте.